Штраф в размере 75 тысяч евро за каботаж в Дании. На совести компании были десятки нарушений. Немецкий перевозчик был оштрафован в Дании на более 75 тысяч евро за многочисленные правонарушения в сфере автодорожного транспорта. В основном за выполнение незаконного каботажа и отсутствие регистрации командированных работников. Нарушения были обнаружены во время дорожной проверки на острове Фун в Дании. Как прокомментировала полиция, у немецкого перевозчика совесть была нечиста. Прежде всего, перевозчик 30 раз провел незаконные операции каботажа. В 23 случаях он их не зарегистрировал в реестре иностранных транспортных перевозчиков, УТИК. Кроме того, предприниматель осуществлял каботаж в нарушении установленных законом сроков, не документировал должным образом поездки и нарушал специальные транспортные правила. В результате ему пришлось заплатить огромный штраф уже на следующий день. Немецкая компания не была единственной, кого поймали датчане во время проверки. В незаконном каботаже был также обвинен датский предприниматель, который должен был заплатить более 38 тысяч евро. Кроме того, за нелегальный каботаж была оштрафована на 135 тысяч евро другая транспортная компания из Германии, TS Transport. Изменения в Дании. Стоит помнить, что с 1 января перевозчики должны регистрировать делегированных работников в Дании. Как датские, так и иностранные перевозчики должны платить водителям, работающим на территории Дании, местную минимальную ставку 22 евро в час. Требование распространяется также на перевозчиков, осуществляющих каботажные операции. Иностранные компании, желающие работать в Дании, должны заранее сообщать о каждой транспортной услуге в датское управление экономики через систему для заграничного транспорта. С начала этого года, в течение 3 месяцев, перевозчикам был предоставлен переходный период, во время которого они могли научиться пользоваться системой, не опасаясь штрафных санкций в случае совершения ошибки. Однако сейчас льготный период закончился, и с 1 апреля полиция требует строго соблюдения этих правил. Love the way you are, we always leave me.